Неплохо, пусть штурмует. Не залезь нахуй. Ебать жирно. Атака!
Первую смерть использовали мою! Что-то там, блядь, переговариваются, короче. Что-то они у них нихуя не получается меня забрать отсюда. Долго думать будь, как меня пиздить-то? Просто давайте мне пизды! Отдыхают?
Лови хаешку. Не, обычно это прикол мой не считается еще. Я так, попугать. Оп! Пошутил? Я так и знал. А что там орёт про дверь? Нормально? Прикол сделали. Да это витаминки, пацаны, я прописал. Так, да, я пройду туда, уйду. Вторая смерть! Очко, блядь! Куда? Куда я пью?